сожгли родную хату, сгубили всю его семью. Куда идти теперь солдату, кому нести печаль свою? Пошел солдат в глубоком горе на перекресток двух дорог. Нашел солдат в широком поле травой заросший бугорок. Стоит солдат и словно комья застряли в горле у него. Писал солдат, встречай, Прасковья, героя мужа своего. Накрой для гостя угощение, поставь в избе широкий стол. Свой день, свой праздник возвращения к тебе я праздновать пришел. Солдату не ответил, никто его не повстречал. И только тихий летний ветер траву могильную качал. Вздохнул солдат, ремень поправил, раскрыл мешок походный слой. Поставил на серый камень гробовой. Не осуждай меня, Прасковья, что я к тебе пришел такой. Хотел я выпить за здоровье, а должен пить за упокой. Сойдутся вновь друзья-подружки, но не сойти с вовеки нам. И пил солдат из медной кружки вино с печалью.